дверь стучит, дом идет, к сердцу прижмет. В дверь стучит, дом идет, к сердцу прижмет. В дверь стучит, дом войдет. К сердцу прижмет. К сердцу. К сердцу. Так, ну здесь дверь стучит. Это может быть какое-то известие, что вам какой-то идет новый путь открывается. Это может быть для вашей семьи, для ваших родственников, да, вот что-то, что касаемо там, где вы живете, да, может быть там, например, переезд, либо смена жительства, либо там родственники приезжают, да, вот что-то такое новое известие, что вас как бы шокирует, порадует. Это уже в дверь стучит, это уже вот-вот на пороге. В дом войдет, какие-то переживания идут в дом по поводу лишения чего-то, либо финансов, либо дома, либо свободы. Ну, я не знаю, но какое-то дело, которое решается официальными органами. Вот вы переживаете за вот это решение, что будет, как решит суд, как решит там люди, как, ну, то есть если даже речь о доме идет, да, то где мы будем жить, вот какие-то серьезные такие темы поднимаются. И к сердцу прижмет, а к сердцу прижмет фортуна, да, то есть все-таки то, что вы переживали, то, что вы боялись, говорят, у вас пойдет туда продвижение, да, то, что вы мечтали, вот именно планировали, так оно и получится. Говорят, чтобы вы не переживали, и фортуна на вашей стороне, да, чего бы это ни касалось дела, оно закончится хорошо, да, то есть вам помогут. Вот если вам помогут, если нету денег, финансов, там вам помогут. Если ищете квартиру, переезжаете, переезд здесь может быть, семья переезжает, вам помогут. И все, что касаемо каких-то сейчас переживаний, здесь говорят, их нужно отпустить, потому что вам помогут. Кто-то вам поможет. Человек либо вышестоящий, либо финансы помогут. С финансами вам поможет. Кто-то, кто выше вас, да, и может вам действительно помочь и не оставит вас в беде. Здесь показано, так что можете не переживать. То есть вы получите такое известие, что вот вам идет помощь.